Привет, ребята! Сегодня мы пойдем на прогулку. Да, погнали. Так, побежали, бежим. О, господи, динозавры. Так, быстро бежим. Что за... Пошел. Так, прыг. Побежим. Бежим. Так, быстро сломаю земельку, пока нас не поймали. Хопля. Бежим. Хопля. Вау, чудесная природа. Ого, динозавр. О, офигеть, кости. Ну и жесть. Так. Песик, я тебя не заметил. Давай ты поешь косточку. Пошли, пес. Ой, стопэ, я буду с молотком сбегать тут. Посиди. Окей. Ну, ладно, я пойду схожу. А ты посиди. Сиди. Так, я побежала. Так, вроде бы там. Так, бежим, прыгаем. Так, ломаем земельку. Ладненько. Ну, быстрее ломайте косточки. Вам нельзя копать. Так, его нет. Окей, быстренько берем. Это моя лошадка. Так, тыкаем. Так, берем поводок. Так, бежим. Песик. Так, бежим. Кстати, стрим, наверное, будет сегодня вечером, но я не знаю, как получится. Потому что мне уроки делать надо, но я думаю, я их быстро сделаю. О, песик. Как тут очутился? И что это на штуке? Ладно, пошли. Ох ты, господи. Так, надо бежать. Тебе еще построить нужный домик. Надеюсь, что это видео зайдет. Поставь лайк и подпишись. Тогда выйдет следующее видео. А также в скором времени, если у меня будет 20 подписчиков, когда у меня будет 20 подписчиков, то я сделаю конкурс еще один. И в нем будет что-нибудь такое прикольное. Не знаю, надеюсь, что не будет прикольненько, а пока погнали. Ну, если что, не обижайтесь, если я не доначу вам, потому что мне нельзя. Мне, короче, не важно. Мне нельзя донатить, но, кстати, на мой донат ссылка в описании. Донат я буду лишь показывать в некоторых видео, а чаще донат можно встретить на стриме. Поэтому все время залетай на стрим. И если вы получите и донат, ну там максимум вроде бы 5 или 10 или 1 рубль, вроде бы 1, не помню. Так, а я сиди там, песик, а я схожу к Марам за креативкой. Так, ну пока мы... Ну, короче, лучше подписывайтесь, потому что я хочу набрать 100 подписчиков, потому что я уже 100 с чем-то видео сняла, и у меня уже 1184 просмотра или больше. Поэтому ставьте лайк. Я так стараюсь для вас. А вот... И не ставьте мне кизы. Так. Берем, короче, вот эти блоки, плиты. Из них будет маленький домик построен. Так, ставим. Ставим. Так. Не, что-то маленький. Так. Косточки, песик, кушай. Не хочешь? Ну ладно. Так, идем в твою будку. Так,
У меня с детей намного лучше. Так. Мне кажется, все-таки лучше взять поводок и подцепить его. Давай. Ну, песик. Давай. Ну, блин, ну давай. Ням. Ням. Так, ну давай. Пс-пс, песик, песик, пс-пс. Иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди сюда. Так, ладно, берем, значит, поводок все-таки. Хопля. Так. Так. Сейчас нужно достроить. Так. Так. Так, блин. Иди. Так, значит, бык. Бык. Ну, давай. Так. Так, нужно водичку поставить, и все. Будет супер. Вот вам ваша водичка. Вот на косточке завтра там. Ну, а мне пока. Опля. Так. Убираем косточки. А вам всем удачи, всем пока-пока.